Бурят? Нет, не бурят. Нет? А кто? На кого похож? На азиата. Ну, это да. Казах? Близко. Кыргыз? Наполовину Кыргыз, да. А. Но мы сразу думаем бурят. Мы бурятов не любим. Почему? Они себя показали на этой войне очень. Как дикари. А. Да, украинка, Горели тут в танках. Да, я украинка. Ты в Украине сейчас? Да. Где именно? Херсонская область. Понятно. Еще там шумно, опасно? Да. Ну, война же идет. Ну, это вроде не все города затрагивают. Все. все? Ну, где-то же... Получше. Где получше. Ну, есть прифронтовые города, а так вся Украина, конечно. В опасности. Ну, это понятно. Ну, Херсонская Переезжаем. область — прифронтовой город. Прифронтовая область. Переезжать не думал. Куда? Ну, ну, как, как многие из-за границу. Не, не думала. Почему? Не хочу. Базар, конечно. Да. Что? Типа, базара нет. А ты в России живешь? Да. А Как тебя туда занесло? А? Как тебя туда занесло? Ну, не знаю. знаю Родители здесь живут. А, ты русский, значит? Нет на половину ты сказал. Ну вторая половина я кореец. А вторая еще южный кореец или севернокорейцы? <laughs> Конечно южный. А как южно корейцы? А твой отец южно Мама? Нет. Моя мама южная кореянка, отец киргиз. Как занесло с южной Кореи в Россию? Это ж капец какой. Есть этнические корейцы. Э Это ж надо было поменять жизнь свою с Южной Кореей на вот это вот все. Ради... Я, я, я говорю, есть этнический корейцы Ну да, я понимаю. Как занесло маму твою сюда? В Россию, туда. Она этническая кореянка, она родилась. В России? В Кыргызстане. А, в Кыргызстане. И отец Киргыз, почему вы оказались на России? Приехали. А. Ты рад? А, а ты, ты рада, что ты в Украине, Украине живешь? Ну да. Я Если тоже. Если бы была, была бы не рада, уехала бы. А это у нет, тебя нет, там нет, я вижу какие-то медали, награды. Ты спортсмен, да? Да, я спортсмен. На... где участвовал, в каких соревнованиях? Тайский бокс. Так и. Успехи какие у тебя? Ну, мастер спорта. На каких-то международных соревнованиях принимаешь участие? Ну, до этой политической, политической ситуации, да, я в чемпионате мира участвовал. Чемпионате, чемпионате, какая был, политическая был, ситуация? Ну, ты же понимаешь. Война? СВО. СВО, а. да. То есть, если бы не это СВО, то и дальше у тебя была карьера, были бы успехи какие-то, да? Ну, Наверное, да. То есть, Путин плюнул на все твои старания. С самого детства ты занимался, я так понимаю. Такая ну, я не, ну, не хотел за... на эту тему А что, разве не так? Я просто, когда смотрю на, на спортсменов, я знаю, что чтобы достичь таких успехов, надо ты работать. Почему, ты почему хочешь на эту тему общаться? Я хотел нормально. А на какую тему? Ты мне еще с тобой общаться. Считаешь, у, тебя, -то у тебя, он портрет кого висит на стене? Ну, это мой портрет, я там лысый. Ну, ты такая негативная. Желаю тебе мира, мира добра. А ты такой позитивный. Так, конечно, пыло. Я побачила сразу, что у него пыло на Там ты в него дома висят портреты Путина. Боже, який жах. Боже, який жах. Сука, портрет Путина на стене висить. У вас когось із вас, хоч колись висів портрет президента якогось? У мене моєї мами був календар, безплатно роздавали. Юлька Тимошенчиха роздавала календарі. Ну, там такі фотки були, Юльки Тимошенчихи. це було давно вже. То був календар, то не портрет. Хоч якогось президента із всіх президентів, хоч когось Та Це такий кринч. то икона, пукала. <свист> У батьків тоже да, Тимошенко висела. Все календар, да, календар. Бля. Даже в голову мне тоже никогда бы не пришло в голову. Никогда в жизни. Я не... Это как это называется... Як это называется, когда коли... идеология навколо одной людины? Як это называется? Культ личности, дякую, дякую, дякую. Да, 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 культ личности, да. Такое только в Рашке и Северной Корее, это жах. Привет. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, как вы думаете, почему россияне у себя дома? Дома вешают портрет Путина на стене. Родители. Угу. Как нет, я только что общалась с молодым человеком, у него портрет над на стене висит Путина. А у вас здесь слева, слева от вас тоже... Давай разберемся с портретом Пукина на стене, а потом с моим. А тоже здесь. Еще раз: символика государства и культ личности – это разные вещи. Почему у россиян висят портреты Пукина на стене? Дома. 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 Люди, дома, дома. Да, можно я отвечу? Да. Во-первых, дома я никого не видел. Я а, видела. Тогда... Знаешь, вы видели, наверное, человека... И не раз, и не раз, и не раз, и не раз. Ну, и даже не раз симпатизирует своим президентом, любит своего президента. Это вы не считаете, что это культ личности? Да не важно, как вы называете это. Просто это не, это не я так называю. Вообще ну что нужно нас за Ну вы бы повесили през... портрет президента у себя дома? А, ну, есть, ну почему нет-то? Что здесь такого-то? Ну это просто один из признаков фашизма, говорят. А вы не повесили бы президента у себя дома? Зачем? Вы не поддерживаете своего президента. В чем-то поддерживаю, в чем-то нет. Ну и ладно. А зачем портрет президента вешать дома? А зачем вешать портрет у корабля? Это символ того, что русский корабль пойдет на дно вместе с Москвой. Это, написано, это, русский, корабль. это русский корабль. Это русский военный корабль. Ну и что? В чем суть? Это, это крейсер Москва, который был уничтожен нашей ракетой и вместе со всем экипажем утонул в Черном море. Ну, не утонул, был подбит и утонул. Ну, я хочу чувствую. Кому? Ну, то, что люди умирают, да. Мне просто от этого... Они сдохли, это не гибель, это а. не, не смерть, о, это да, сдох. Это, это не люди. Это что, он животное что ли? А оккупант это не человек. Кто сдох, о чем вы говорите? Оккупанты сдохнут. Оккупанты дохнут, агрессоры, фашисты сдохнут. Это не люди, у них ничего нет общего с людьми кроме оболочки внешней все кроме физического кроме физического сходства с человеком у оккупанта у нет ничего общего с человеком вообще это не люди О, божа, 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 божа. Ужасно. так что промыли не промыли нормально это да. вам промыли раз вы портреты пуки навешаете у себя дома <свят> <свят> Говорит, вам промыли. Чувак сидит <свят> только что со мной. <свят> только что со мной. Ты сказал, что ты не против повесить у себя тоже. Ты тоже это сказал. В этом нет ничего плохого, ты сказал. Ты сказал, в этом нет ничего плохого. Я у тебя спросила, ты бы у себя повесил? Я спросила у тебя, ты бы у себя повесил? Ты, себя повесил? ты, себя повесил? ты сказала, почему бы и нет? То есть я пойду, что плакат Бьонса это какой-то символ фашизма. Плакат Бьонса это не портрет Пукина. Это не портрет лидера, это не культ личности. Портрет, Плакат я? Бейонсе, плакат мировых звезд, которыми ты восхищаешься, которые тебе нравятся, музыку, которую они создают, оно тебя радует. Это понятное дело. Ты, э, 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 тебе, тебе нравится бейонца, тебе нравится, как она выглядит, тебе нравится ее, э, что она делает, э, поет, танцует, вообще она красотка. Понятное это дело, что ты, ты можешь повесить у себя на некоторое время плакат, он повесит, ты потом его снимешь. А это молодой человек. Молодой а. человек, который сидит, а у него на стене портрет Пуки нависит. Это ужас. А у вас нет Ужас? нет. Но мы же с у нас нет культа личности. Да, я это я это делаю намеренно. А? Я общаюсь, я общаюсь, а? с, я общаюсь а? с. Чтобы люди видели, чтобы люди видели, с кем мы имеем дело. Что ты орешь? Что ты орешь? Да я ничего не говорю. О что? орут они, еще и матерятся. <свят> Вы сама общаетесь с кем-то, вообще не понимаю. Ну, с кем если с мы с тобой вдвоем общаемся, то заткни вот, вот тем петухам пасть. Клюв, заткни им, кинь палку какую-то. Это у вас это скрипы российские, у вас же 47 хромосом. Слушайте, а это правда, что ваш, а это правда, что это правда, а это правда, что у вас 47 хромосом? Это мне с сложно вообще. Я здесь чем? почему мне это говорить вообще? Вы даже от людей отличаетесь по хромосомам. У обычного человека 46, а у россиян 47. А я тебе что, в чем-то виню, я с тобой общаюсь. А сколько берет, сколько хромосом берет от женщины, от мужика? Скажите, пожалуйста, вот 47 хромосом. Не-не, ну, я ну, спрашиваю, ну, это правда, что у россиян 47 хромосом? А вы скажите, пожалуйста, вы что, умничаете, а Не, я в этом ничего не понимаю, поэтому я у тебя спрашиваю. Да, что вы тогда говорите? Я, знаю, я хочу, это? чтобы ты мне рассказал. Это правда, что у россиян 47 я хромосом? Вам могу вы со мной а, вы, а ты можешь мне ответить на мой вопрос? Нет, зачем со мной разговаривать? Я со мной а так что ты не отключаешься? Зачем ты свои вопросы мне задаешь, если ты не хочешь со мной общаться? Ах ты, лысый! Вот, вот, и все, вот и все, вот и все, что у нас все. Повесь портрет Пукина, с ним общайся. Что ты сюда вышел, в -то рулетку тогда на людей смотреть? Общайся, я со, своим... общайся со своими подружками, он там пискают. Я Уже дома. хотят, ждут тебя. Вот умничайте, сидите, а не подвешиваю. Я вообще не умничаю, я, обычная, я обычный человек. Я, ничего у меня такого особенного нет. Я обычный Это человек. Я просто спросила, почему россиянцы вешают портреты Пукина у себя на стене дома? Видите, у россиян портрет... Ну, я же не вижу весь твой дом. Может, у тебя где-то на, на входе висит портрет Пукина? Вы, за, когда заходите, хреститесь перед ним? Да, вы сложная женщина? У вас есть муж? Да, конечно. Какой? Хороший. Не, первый, второй, какой? Первый. Ну первый, первый. первый какая разница. Ну, первый, да, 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 первый. да, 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 у тебя да, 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 У тебя там есть два твоих мужа. есть а у тебя не удалось. я Я да, завидую, что у вас есть по кто да, да, Я вам завидую теперь. Конечно. А кто у вас активный, кто пассивный? Все активные я попала в российский, да Почему? Вообще здесь он с России, да? Как они с России? Владимирская область. Владимирская, да. Александров город. Кто? Я? Город Александров, да. Я вообще в гостях, я вообще не отсюда. А мне где это сейчас в Александрове? Я вообще там в Киевской области. Ты в Киевской области? Да, причем здесь я в А ну давай украинскую мову спилку здесь Я всю жизнь разговаривал по-русски. Ну да, а украинскую разумеешь, как что ты с Киевской области? Ну, нет, в, в Киевской лет. области, области я... разговаривают украинскую мову. Я а... Якщо ти, якщо ти з України, ти з Київської області, скажи мені, будь ласка, чи є в твоїй оселі підлога та стеля? Ви не мене. Я, сюжет... Я розслушала. Дай мені відповідь на одне питання. Скажи мені, будь ласка, чи є в твоїй оселі підлога та стеля? Так. У мене питання до тебе просто. Я всю жизнь 30 лет, я розговорю на русском языке. Так, і що яка різниця? Все одно ти в школі вчив українську. Скажи в, в суспільстві спілкувався українською, в Київській області всі розмовляють українською. Скажи мені, будь ласка, навіть якщо ти російськомовний українець, як ти кажеш, просто дай відповідь на просте питання, це ж дуже просто. Я зглав, я можна... Скажи, будь ласка, ти давно такий кугутик в Україні? Ти жив, так? Вы меня, вы... Ти давно такий коготик в Україні ти жив, скажи, так? Давно? Так. Да. Але так як ти сказав, що ти з Київської області, то я тільки українською розмовляю з тими, хто народився і жив в, українськ... в... в Україні. Все? З москалями москальською. З москалями москальською, а з тими, хто каже, бреше, що вони із України, то я з ними тільки українською спілкуюся. Okay. Але ти пішов. Але ти це російське, щоб ти розумів, бо ти українською не розумієш. Ти кого такою української мови не розумієш, і слова навіть? <світ> <світ> тебе є, в тебе є домовина? Скажи, будь ласка. Домовина є в тебе? Шо? Домовина в тебе є? Что? Домовина твоя власна. Домовина, твоя. Твоя собственная домовина. Полина? — Домовина. Это что такое? Ну, как что такое? Це місце, де є підлога і стеля. Зачем ты можешь на русску, на українському. Я на українській с тобой зараз спілкуюся. Після того, як ти сказав, що ти з Київської області тільки українська будет. Отключився. Вчіть мову! Вчіть мову, украинцы! Переходьте на українську мову! Переходьте! Только так вас можна відрізнити.